Я, по-моему, еще ничего не снимала. Мы поехали с девочками на автомойку. Там ждет, муж подъедет сейчас к часу, и мы помоем его машину и мою, потому что моя отвратительно грязная. Она уже не синяя, она серая. Крыша синяя, остальное все черно-серое. Поэтому он предложил помыть сегодня машины. Я согласилась, мы с девочками быстренько собрались и поехали. Вон почему. Лиза кушала, начала капризничать. Думаю, что она начала капризничать? И оказывается, Сонька взяла ее бутылку. Бутылка Лизина, это вообще под запретом всем. Сонь! У Лизоньки обед. Макароны с индейкой. Сонечка попила молоко. Но я достала тоже ее обед. Сейчас открывала морозильник, брала оттуда утку. Не на ужин, на ближайшие дни буду готовить сейчас суп лапша утка. С уткой. Девочка очень нравится суп лапша. Поэтому сейчас им приготовлю. И я сейчас тоже буду обедать. Тоже разогреваю себе индейку. Да? И мне так понравилось эти крылья, локтевая часть индейки, вот просто тушеная. Вообще прям я сделать хочу еще раз, мне еще на раз там есть. Муж спрашивает, говорит, не приелась уже? Я говорю, мне нет, я еще готова поесть. Потом, конечно, что-то буду делать уже другое. Может быть, утку в духовке сделаем, либо курицу запечем. Похоже, наелась уже. Вот вторая порция уже. Все, пойдешь валяться? Пойдем. Всем доброе утро. Софийка проснулась. Лизонька, проснулась. Сонечка у нас спала с 7 вечера и до 9 утра. Даже где-то полседьмого она у меня легла. Они уже тут навели полный порядок. Играются. Поэтому вчера мало что снимали, потому что Соня спала. И мы тихо себя вели. Да. Лизонька кушает пиццу. Это не из пиццерии, а, как сказать, там муж вчера заезжал в кулинарии. В кулинарии. Очень вкусная, с моем любимом слоеном тесте. Эти девчонки все уже. Сонька визжит с утра первый раз. Да. Визжит. У нас новая прическа, 2 хвостика. Ей так идет вообще. Ой, 2 маленьких моих чуда. Соня, Лизбан смотреть за Соней. Надо наоборот, не надо ее ругать. Я сама поругаюсь, если надо. Да, Софишка? Мои девчоночки. Так что вот такое у нас утро с девочками. У нас Соня есть макароны.
Всем доброе утро. У нас новый день. Сборы в садик. Я тут поменяла джинсы на лосины. И сейчас будем собираться. Девочек собирать. Лизенька спит, вставать собирается. А вот Соня, ей вставать не надо. Но она решила встать. Ангел мой, любовь моя, привет. Доброе утро, солнышко. Ты моя любовь. А чё встала, зеваем? Легли вчера девочки рано. Ой, в 10 часов уже легли. Не с непривычки мы тоже с мужем легли. И сегодня сама встала 5:30, я без будильника. Да, ну Сонька-то еще, по-моему, раньше 10 легла. Да. Любовь моя, ты такая классная у меня. Сейчас включим телевизор. Мы с девочками выехали, едем. У нас погода -2, но очень сильный ветер. Очень. Дороги переметает, ужас вообще. Я прям боюсь по таким ездить. Такое ощущение, как будто бы ты по морю едешь, и это волны. И вот так будет всю дорогу сейчас. И даже вон какие переметы. Как вот по ней ехать. А впереди встречка. Надо как-то с ней разъехаться. Ну ладно, разъехались. Ну, это как-то вот еще на камере как-то не так, а смотришь вживую, так вообще асфальта не видно, все белое. У нас завтрак. Сегодня на завтрак у нас круассан. Пришла старшая дочь. У нее тоже круассан. Я вышла снова гулять за папой. У нас сейчас ветрище, не знаю, слышите вы меня, нет? Ужас ветра. Ужас с самого утра. Иди гуляй. Метет, снег метет, поднимает. Прям бр. Ужас. Я только пройдешь, через 5 минут идешь, уже твоих следов нет. А даже меньше, чем через 5 их уже нет. Не знаю, когда закончатся эти ветра. Ой, сначала обещали в 10 утра, они причем со вчерашнего вечера. Потом обещали в 12, потом в час, в 3. Сейчас посмотрела уже в 7 вечера. В общем, сутки уже эти ветра, прям так голова от них болит. В городе они еще не так ощущаются, а вот за городом прям невозможно, аж прям уши напрягает, честно. Ой, Джек, подожди, куда ты меня потащил? Все, пойдем. Что-то он сегодня быстро нагулялся. Куда пошел? У нас время 6 часов, а уже вышла луна. Какая она красивая. Если прям, ниже опускаю телефон. Не получ... О, вот так красиво, да? Красота. Что можно, ну-ка. Мы дома. Сонечка кушает супчик, помяла ей. Сварила ей кисель с яблоком. И сейчас нам с Лизой варим макароны. Будем есть с Лизой макароны с индейкой. Это у нас такой ужин. Муж сказал, тоже будет есть суп. А еще салат у нас с Лизой есть вот такой. С помидором, огурцом, майонезом и всякой разной зеленью. И, наверное, все. Ну, сейчас еще мужу сделаю, достал помидорчик, лук. А сейчас, пожалуй, пока покормлю Соню. Она уже тянет тарелку. К тарелке тянет руку сладкая. Моя булочка уснула. Смотрите, как обняла свою любимую одеялко. И уснула лапочка сладочка.
Любимочка. На коленках. Ой, очень она любит свое одеялко. Сейчас буду перекладывать. Всем пока-пока.